идет такая воля, воля протестов против насильства, которое через милиции Враги Радиевске подать? Угу. Я немножко, я их немножко поддерживал, да. То, ну, поддерживал ты... и, в общем-то, было интересно такое мероприятие 18 числа. И, Юля, по-моему, был всеукраинский митинг жертв насилия в милиции. И мы приглашались со всей Украины. Людей, которые стали жертвами милицейского произвола. И, честно говоря, у меня, даже у меня, как бы, человека, который с этим работает, волосы были дыбом от тех историй, которые рассказывали люди. То есть, например, приехали, очень громкое дело в Кабеляках сейчас всплыло, 7 лет назад это происходило или 8, приехали три мамы, у которых в один день убили трех дочек, или даже там четырех значит и, э, суть в чем одной девочки собирались пойти там на дискотеку им позвонил товарищ говорит у меня день рождения приходите ко мне на дачу будем жарить шашлыки причем это их как бы друг был то есть это хорошо знакомый человек они пришли а он сотрудник милиции значит был и, и в этот день у, у них там э, приехал весь этот кабеляцкий там райдел значит это на Полтавщине. вот и они Напились там э, до поросячьего визга. И просто один из милиционеров изнасиловал одну из девушек. То есть он полностью потерял контроль над собой, изнасиловал девушку. А три других девушки стали свидетелями этого события. И, э, значит, чем закончилось? Одну милиционера утопили просто там в болоте а трех остальных посадили в лодку и инсценировали утопление. То есть они сказали потом позже, что якобы лодка перевернулась, и девочки утонули. Молодые девушки, там 19-24 года. Матери эти 7 лет судились, они ничего на сегодняшний день не достигли. Я вот месяц назад узнал об этой истории. И человек, который крышевал, в общем-то, это дело, то есть это прокурор области бывший, он сейчас зам генерального прокурора по контролю за милицией в Украине. То есть, господин Вайцишин. Эм, ну, дело вообще не расследовано, там такие нестыковки. Например, водолазы в первый день после события нашли трех утопленниц в одном месте. Эм, говорят, лодки не было. А потом, когда стал вопрос, подождите, вы же говорите, лодка перевернулась и утонула. А где же лодка? Так только через двое суток нашли там лодку прямо возле этих тел. То есть кто-то эту лодку туда подбросил, понятно. то есть ну, это конкретно насильственные смерти трех-четырех молодых девушек, которые не расследованы, никто не наказан, ничего. То есть, и это одна из причин, почему на сегодняшний день многие молодые украинцы просто уезжают за границу, бегут отсюда. И я был поражен, три года назад был в Америке и увидел такую информацию, что где-то в газете, что от Украины подана какая-то ненормальная цифра, типа там 3 миллиона заявлений на грин-карт, например, только от, от Украины. То есть вы можете взять всех украинцев, вот на улице, каждый десятый подал заяву на грин-карт. О чем это говорит? Что здесь уже просто ну, люди, они уже не, не видят, как, как здесь жить. И многие просто предпочитают просто убежать отсюда, потому что они понимают, что э, это может произойти с ихними детьми и так дальше. Но я считаю, что э, нужно бороться хотя бы ради наших там наших детей, наших внуков и, и продолжать там дело наших дедов и, и э, дорогу, говорится, осилит идущей. Но э, я считаю также, что э, вот эта как бы новая там э, наша Украина, которую мы хотим построить, она нам с неба не свалится. То есть, э, как мне сказала одна журналистка европейская Илана Бетей, это European Voice, главный редактор в Брюсселе, у них офис они пишут этот бюллетень, получают все европарламентарии. Она говорит, она следит за событиями в Украине, говорит, Олег, говорит, а что ты говорит, хочешь? То есть вы думаете, что вам вот как бы эта свободная Украина, она где-то там с неба свалится? То есть вы должны понимать, что каждый день это, это бой, то есть вы каждый день должны бороться, каждый на своем уровне, неважно, кто ты, школьный учитель или ты врач скорой помощи, то есть каждый день ты должен бороться за свои права. И может быть тогда вот благодаря нашим совместным усилиям нам удастся это перебороть, Наше, вот это посткоммунистическое прошлое и, и построить действительно ну страну в которой нашу страну наши мечты вот.